боем взяли мы Орел, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Брянская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Брянская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Брянск, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Минская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Минская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Минск, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Брестская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Брестская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Брест, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Люблинская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Люблинская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Люблин, город весь прошли, и последние улицы название прочли. А название такое, право слово боевое, Варшавская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Варшавская улица на запад нас ведет. С боем взяли мы Варшаву, город весь прошли. На Берлин! Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога. Всем привет! И сегодня хотелось бы рассмотреть машину Continental военных лет. Представлен экземпляр, выпущен в Германии приблизительно в период 42-44 годов. И его отличие от более старого классического Continental заключается в предельной строгости, скромности отделки. Данная машина попала к нам в СССР в качестве трофея и была где-то уже позже, в 60-е и 70-е годы, перепаяна на современную раскладку. Пайка машины была осуществлена на высочайшем уровне, не хуже, чем заводское оборудование. И поставлена современная раскладка Ицукен, строго в соответствии с ГОСТом для 45-клавишных машин. Как раз таки вот в преддверии 9 мая вот обозреваем артефакт военных лет. У меня на канале уже есть обзоры и на Continental 20-х годов, и на Continental 30-х годов, и на поздние 50-х годов. И этот по устройству практически не отличается от поздних уже ГДРовских континенталей 40-х и 50-х годов, но все же некоторые незначительные отличия есть. Итак, в чем отличие этой машины от более старых?
Во-первых, это, конечно, материал, из которого отлита станина. Это уже не чугун, это похоже на силумин. Благодаря чему машинка раза в полтора, да даже сказал бы в два, легче весит, чем этот старый вот это чугунное изделие, где вот все сделано просто вот капитально, с высочайшим качеством. А вот эти вот детали, интервальник, вот эти вот рычаги, они в более старых, выпущенных в начале 40-х, второй половине 30-х, еще все такие красивые, хромированные. Здесь мы видим черный интервальник, то есть ради уже экономии материалов во время войны внешний вид машины стал более скромным, строгим. И, как обычно, рассмотрим функции машины. Вот, также у нее интересная особенность, это вот прижимная планка, которая здесь вот не поднимается, а выдвигается вперед. Мы ее вот так немного выдвигаем и задвигаем обратно с помощью вот этих двух рычагов. Для перемещения клетки начала строги есть такой вот особый рычаг. В печати машинка очень приятная. Очень легкий ход клавиш. И в целом качество механики машины, несмотря на войну, на очень достойном уровне. В работе эта машина не хуже, чем вот старые классические континентали, выпущенные в более вот благополучные 20-30-е годы. В ходе обслуживания восстановлены все функции машинки. Впрочем, и до меня машинка себя неплохо чувствовала. Предыдущий хозяин с ней очень аккуратно обращался, он ее периодически обслуживал. То есть здесь мы не видим таких залежей с какой-то старой грязи, смазки такой застоялой, заскорузлой грязи. Машина была в прекрасном состоянии до меня, вот и я провел обслуживание. Ее тоже почистил, смазал, и машинка прекрасно заработала. Она сохранилась в прекрасном состоянии. Также у нее интересная особенность то, что вот клавиши регистра сделаны из бакелита, не в виде вот обычных колец, а вот такие вот прямоугольники из бакелита. Конструктивно машина вот не сильно отличается от старого континенталя. Но все же вот некоторые улучшения для удобства работы здесь были введены. В течение 30-х годов, например, вот интервальник стал более длинный и двойной. Вот очень удобно им пользоваться, можно как левым, так и правым двигать, перемещать каретку. Вот эти два интервальника соединены вот этой вот плоской тягой. Также здесь был уже введен бесшумный ход каретки, если правильно предполагаю, в 1935 году во время модернизации этой машины. Вот этот экземпляр выпущен в 1924 году, ему уже 100 лет исполнилось. Здесь мы видим еще треск при возврате. Кому-то этот треск даже нравится, все-таки тоже такая винтажный вайб есть в этом треске. Здесь уже возврат бесшумный. Так. Вот, на своем обычном месте находится клавиша замка верхнего регистра. На старом континентале вот изначально здесь был такой рычажок, который вот этот рычаг опускал вниз. Но я так думаю, что потом эту машинку тоже немного переделали эту функцию и добавили уже более привычную клавишу.
Клавиша обратного хода здесь двойная, что очень необычно и довольно удобно. Вот, здесь она находится на некотором удалении от плоскости клавиатуры. Ну а в старом уже, как мы знаем, это вот такая кнопка слева от клавиши пробела. Здесь удобнее в том, что она находится вот прямо возле клавиатуры, то есть при печати удобно нажимать ее мизинцем. Здесь приходится вот так вот немного приподнимать эти мизинцы. Но зато здесь она нажимается чуть легче, чем здесь. Так, селектор цвета они сделали в виде привычного рычага вот с индикатором. Как обычно, 3 режима ленты. Здесь тоже. Здесь вот мы видим вот эту кнопку справа от пробела. Вот индикатор с красным выдвигается. И машинка печатает вторым цветом. Также вот мы его обратно задвигаем. А для белого цвета в старом вот рычаг вот в левой этой части станины. Вот, табулятор вот они сделали такой уже привычный, сделано из стопсов. Здесь вот, например, 5 стопсов, которые чудом сохранились, их нужно вручную переставлять. Здесь уже привычные. Вот добавить табуляцию, убрать, и вот сама функция табуляции. Я вот все эти функции разобрал более подробно в обзоре на GDR Continental. Здесь все то же самое. Вот, на каретке интервальный рычаг, про который уже говорил, двойной, очень удобный. Двойной рычаг свободного хода каретки. Вот он, левая его часть, правая. Рычаг освобождения бумаги по устройству такой же, как и здесь. Вот он на старом Континентале, вот он на новом. Вот, такие же вот 2-4 штучки для направления бумаги. Вот они тоже на старом есть. Вот, также здесь вот эти два полеустановителя, левый и правый. Вот это отвечает за левое поле, это за конец строки. Вот, промотка ленты здесь такая же, устройство лентоподъемного механизма здесь не изменилось. Вот, справа есть такая ручка для промотки ленты. Вот, мы перемещаем эту ручку влево-вправо и меняется направление ленты. Вот, снимается каретка здесь тоже точно так же, как и в старом. Вот эти два винта выкручиваете, вытягиваете вот эту планку со шкалой и выводите каретку влево. Не забывая поставить тягу вот за этот зацеп. Вот, в принципе, и все. Больше сказать нечего. Напишите в комментариях, какой из Континенталей вам больше нравится, классический или военный. На этом все. Спасибо за просмотр. Пока.